Привет, мои дорогие! А знаете ли вы о том, что если у вас есть аллергия, неважно на что, на кошек, на собак, на пыльцу, либо непереносимость какого-то продукта питания, и вы с этим живете уже какое-то время, и параллельно у вас имеется какое-то еще аутоиммунное заболевание, например, Хашимото, или псориаз, или ревматоидный артрит, то очень часто ваша аллергия либо непереносимость и является причиной, либо триггером вашего аутоиммунного заболевания. И если вы хотите улучшить свое состояние, то вам абсолютно необходимо избавиться от этой аллергии либо непереносимости. С 15 числа в моем клубе начинается месяц по аллергии. Именно для тех людей, кому это актуально, необходимо. Поэтому я приглашаю вас улучшить вашу жизнь, улучшить ваше состояние, улучшить симптомы вашего другого заболевания, если оно у вас имеется. Потому что, к сожалению, аллергия, да, действительно является родоначальником многих проблем со здоровьем. Поэтому приходите ко мне в клуб. 15 числа мы уже начинаем эту тему, и я абсолютно уверена, что за месяц вы приобретете очень много знаний и сильно сможете помочь себе, улучшив свое здоровье. Механизм влияния аллергии на развитие аутоиммунных заболеваний я описала в тексте. Под этим видео, пожалуйста, обязательно прочитайте и ознакомьтесь. Чтобы записаться ко мне в клуб, нужно пройти ко мне в шапку профиля и пройти по ссылке, либо зайти ко мне в закрепленные сторис, в зеленый кружочек с надписью «Клуб», найти там ссылочку и по ней зарегистрироваться.